Здравствуйте, ребята! Как я вам и обещал, новое видео. Помните, я вам говорил насчет моей цели, когда, насчет 5 числа, то, что я должен уезжать на море. И я так подумал, то, что я не поеду на море, сохраню деньги и примерно к 18 числу, если все получится, если меня кое-куда не заберут, потому что это уже не в моих силах, то тогда будет просто бомба. А так я дальше буду продолжать снимать видео. Получается, море отменяется. Ёбаный в рот, да как так-то? Возможно, еще в августе надо подумать. И я также буду снимать, попробую снимать вам каждый день ролики, видеоролики. Пишите, на какую тему снимать, что снимать. Будем продолжать дальше. Ну все, 30-дневка началась вот с этого видео. Давайте я вам расскажу поподробнее, что происходило за это время с моей жизнью. Получается, вчера я гулял с друзьями, и мне написал гей. Девчонки, вы меня часто спрашиваете, почему же я не служу? Ведь я нигде не учусь. Парень гей. А я еще хотел поехать во Владивосток на море. И вот он, как-то я еще давно с ним писался, и он узнал то, что я еду в Владивосток, и он мне предложил вместе с ним поехать. У него будут палатки, ночлег, короче, мне обеспечен. Только придется платить за еду. И все, я написал хорошо. И он мне начинает писать, вот, что мы будем делать ночью в палатке. И он как бы намекал на то, что мы будем заниматься с ним кексом. И сейчас он мне до сих пор написывает, давайте, предлагайте, как мне поступить. Если вам интересно, я могу скинуть всю переписку с ним в Telegram. Но это будет как-то не очень. Но если вы захотите, если наберется лайков 15, я скидываю переписку с геем. К геям я отношусь нейтрально. Вообще 0 негатива, потому что надо в этой жизни относиться ко всему с позитивом. Все принимать, всех любить. Ну как любить? Ну понимаете. Так что давайте набираем определенное количество лайков, и я влаживаю полное сообщение с геем. Сейчас я тоже не знал, что снимать, и просто разговариваю с вами о том, что со мной произошло. А 30 дней снимать, даже более, я даже не знаю. Давайте кидайте свои идеи, что можно здесь поснимать. А я буду тоже думать о чем. Давайте, если вам интересно, следующее видео будет про мастурбацию, чем она полезна, чем она не полезна, стоит ли вообще ей заниматься, потому что я уже хорошо в этой теме, я и воздерживался около почти года, и срывался, и длительно мастурбировал, и сейчас я опять воздерживаюсь, хочу бросить эту пагубную привычку. Давайте, следующее видео будет об этом. Вчера был в зале, и спустя месяца 2, наверное, я не ходил в зал. И пожал я 90 килограмм на 2 раза. В принципе, силовые никуда не ушли. 95 я жал, но это я поднимал... с плохой техникой я жал 95. И так 90 на 2 раза качественно я пожал. Так что вот, я и возможно возобновлю. И возможно буду ходить в зал, но это не точно. Ну все, извиняйте меня, контента с моря не будет. Думаю, да, не будет. А так будет нечто большое. Давайте до 18-го мы еще обдумаем, если меня никуда не заберут, потому что, возможно, меня куда-то должны забрать. Вы сами все догадаетесь. А так, если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, оставляйте свои комментарии. И до встречи. До завтра.